Лечим кашель куркумой. 2 чайные ложки любого меда смешать с половиной чайной ложки куркумы, дать настояться 30 минут и принимать в 4-6 раз в день, рассасывая как обычную конфетку. После приема такого средства воздержитесь от пищи и питья хотя бы полчаса. Лечение должно проходить не более 10 дней. Такое нехитрое средство поможет вам вылечить кашель без применения каких-то таблеток, которые вредят нашему организму. Берегите себя, будьте здоровы!